Есть такая теория, может, чули, я когда-то в книжках еще начинал читать, там лет 20 мне было, да, называется теория спираль. Знаете, спираль, теория спирали неудачи и спираль, так сказать, набора, да, набора высоты. Так вот, вот что сегодня мысль вот такая вот пришла, что у меня уже спираль неудачи, спираль падения, так сказать, да, два раза было. И самое главное, что надо понимать, что она точно будет и вверх, и вниз точно будет. Ты не знаешь, коли, но точно. Это неизбежный процесс жизни, однозначно. И самая главная задача в спирали падения, когда, да, как можно быстрее остановиться. То есть сам по себе ты можешь не остановиться. Ну, если ты думаешь, что ты будешь в расслабленном состоянии и сам остановишься, то вряд ли. То есть надо сделать усилия сначала, чтобы остановиться в падении, да, а потом начинать думать, как подниматься. И вот сейчас такой период, знаете, у меня, когда падение остановлено, Зафиксировано, усилий после того, как начинать подниматься, усилия вкладывается, наверное, 200-300%, я не знаю, а подъем идет очень-очень медленно. Мне надо кажется, что вины идут, вот реально, вроде смотришь по результатам, чуть-чуть там начинаешь куда-то сдвигаться, чтобы как-нибудь выбраться хотя бы на той момент, где ты будешь. Но не получается, поэтому вот теория, яку я вспомнил, яка, вот знаете, на жизнь уже на свою наложив, яку-нибудь там, допустим, 15-летнего опыта, да, и интересно. Две спирали падения, одна подъема уже была, и одна до сих пор, делая усилий 300%, ничего не получается пока.